Нарядила елочку, нарядила двор, и взяла иголочку, вышила узор. На простом узоре выложен мотив, словно на просторе, жизнь как один миг. Жизнь такая разная, махом не сказать, все перебираю, вспомнить благодать. Далеко умчалась в молодости я, душа разрывалась, тянула земля. Земля родная, нет тебя милей, голову склоняла без родных корней. Корни в любогоще оголили мы, пусто в нашей роще, пустые дворы. Ни людей, ни животинки больше не видать, не нужны уж хворостинки, некого гонять. Тишина во всех домочках и бурьян вокруг, и калитки на замочках не встречает друг. Умирает вся Россия, пора уж признать, без деревни нету силы. Хорошо. Читать я научилась давно. Мама нас научила всех читать в 4 года, несмотря на то, что мы жили в деревне довольно скромно. И я помню, когда собирались соседи, тогда было принято, чтобы соседи приходили, и старенький дедушка Ваня, который очень меня любил, всегда был в восхищении. Отец тоже нас очень любил, ставил меня на табуретку. Я вот помню, басню я читала. Мама, кстати, была возмущена содержанием этой басни. Я помню строчку: «Пришел к лисе бобер, а у нее другой бобер». Ну и так в школе, конечно, я всегда читала стихи на праздниках, на вечерах. Очень мне нравилась поэзия. Я вообще люблю читать. А вот так, чтобы сочинять стихи, ну, когда-то было, что-то там прорывалось, но это было нечасто. А вот первое стихотворение у меня в последнее время появилось, это в связи с сокращением на заводе. Что-то как-то мне так навеяло мечты. Ну, меня вроде бы как и не касалось сокращения, но тем не менее. Молодежь наступает на пятки, перекрыв старикам кислород. Убегает от них без оглядки пожилой трудяга народ. А нам хочется тоже работать, бодро топать с утра проходной. Полноценно трудиться охота, вечерком вернуться домой. Нам с заводом расстаться надрывно, оптимизма полна голова. Мы привыкли решать креативно все текущие наши дела. И в дальнейшем поступим мы так же, ни скуля, ни тоскуя, ни плача. Мы продолжим свой жизненный путь. К внукам будем теперь мы поближе. В этом смысл нашей жизни и суть. Стихотворение я посвятила своему дорогому отцу, Сергею Андреевичу Захарову, который, несмотря на тяжелое сиротское детство, тяжелую жизнь, никогда не унывал и всегда мне говорил: «Дочка, не пропадем. В пересыпку соль и сласть. В жизни все бывает. Человек на ум богат, все легко решает. И не стонет, и не плачет. Он с улыбкой живет. Все в достатке, все в порядке. И нигде не пропадет. Бедняку страшна забота. Не пуста его мощна. Все пугает, все не в радость, тяжело ему всегда. Жизнь хомут, и он в нем кляча. Спотыкаясь и кляня, он ползет по жизни плача, сам не знает что, куда». Сегодня 25 апреля, день ДНК, но не только. Еще сегодня день дочери. Вот послушайте, какое стихотворение. Ездить дочка редко стала, сильно занята она. Постепенно отвыкала, и дорога далека. А от Гродно к Любогоще покороче будет путь. Все денечки собирала в родном доме отдохнуть. Приезжала, прилетала, чтоб родителей обнять. И к березкам я бежала, так хотелось увидать. К роднику в горячем логе непременно я схожу и напьюсь, а то умоюсь, над водой поворожу. Чтобы чистая водичка унесла печаль мою, не дрожала бы ресничка, не пускала бы слезу. Нынче люди очерствели, вот и Путин говорит, добротою обеднели и душевный дефицит. Не сходи с ума, подружка, слезы ты зазря не лей. Выпьем чаю, где же кружка? Сердцу станет веселей.
Стихотворение о море. Черно. Могучий ты море, без края, тайна в тебе вековая. То ласково ты, как котенок, то как зверь разъяренный. Если б смогла, чайкой стала, я б над морем летала. Устав, на волне качалась, забыв про года и усталость. Но манит стихия иная, земля без конца и без края. А вот следующее стихотворение мне пришло на ум, анализируя отношения с родственниками. И хотя некоторые говорят, что вот родная кровь, тем не менее, как-то вот ближе получается с чужими людьми. Видимо, родство духовное ближе, чем кровное. Вот такое у меня стихотворение. Мы давно чужими стали, хоть родные по крови. И в деревню уж не тянет, как былые юные дни. Обмен звонками стал все реже, а то и вовсе не звонит. И хоть мы с виду вроде те же, но сердце больше не болит. В то время не было мобилок, любила письма я писать. Подробно, радостно и мило ответ всегда мне слала мать. Отец писал мне очень редко о доме, о скотине, о кормах. И рублик вкладывал в конверте, конечно, в шутку, просто так. И рублик тот всегда был, кстати, дороже всех заначек был. И приносил он мне удачу, словно сотню заменил. Когда же в отпуск приезжала, счастливее не было поры. Страда, прополка не пугала, я лишь балдела от жары. В жару любили мы купаться, в бучиле, в речке и в пруду, нырять и плавать и плескаться, и возвращаться поутру. Вернуть нам юность невозможно, как невозможно молодеть. Зато встречаться нам не поздно, лишь только стоит захотеть. Внуки, внуки, как вас мало, не хотят уж все рожать. Молодежь у нас устала, им бы только полежать. 40 лет, а он играет, от комка не отойдет. Только, знай себе, стреляет, жена обедать позовет. Едят все сладко, жирно, смачно, семга, форель, все сметено. И на душе уж больно мрачно, а и желудку тяжело. Ананас – продукт для будин, картошка нынче не в чести. Молока на рынке не добудешь, коровку не под силу завести. Уж лучше химией питаться, в магазине все купить. В земле не надо нам копаться, а только взять и проглотить. Вымирает город, вымерло село. Нам не страшен голод, страшно убогое наше существо. Дедушек и бабушек полный комплект. Братишек и сестренок у Вовочки нет. Это стихотворение было написано в 90-е годы, когда нам там много чего обещали, пенсию не платили, зарплату задерживали. Вот такое стихотворение. Дарю, дарю тебе, любимый город мой, все, что только пожелаешь. Пока конкретно ничего не говорю, а выберешь, потом узнаешь. Потом получишь ты зарплату и пенсию потом. Как? Есть хочется сейчас? Потом поешь. Неужто каждый день питаться? С этим надо вам расстаться. А лучше совсем не вспоминать. Так говорите, надо наряжаться? Помилуйте, зачем вам это? Нужнее просто закаляться. Ходить нагим, пешком, без обуви старайтесь обходиться. Спартанский образ вам очень пригодится. А вот работать не ленитесь. Подъем с зарей, а спать полезнее вовсе не ложиться. И не забудьте помолиться за славное житье потом. Любить надо умело, теперь мне говорят. Разумно, страстно, смело, со смыслом так сказать. А я не понимала телесной сладострасти. Душа не принимала удобства нужной масти. Душа лишь ликовала, давая силы взлеты. И все легко давалось, и все было охота.
но скоро повстречала лавину людской злобы, которая старалась забить меня в колоды. И защищать никто не стал, а только злобно усмехались, когда душа черным черна покорно угасала. Но умереть не суждено тому, кто чист и бескорыстен. Хватило сил моей душе постигнуть жизни истин. Окрепнув вновь и закалясь, не поддаваясь злу коварно, во благо жизни лишь трудясь, люблю, за что и благодарна. Мне нравятся люди, которые живы, и всем неугодны, умны и нелживы. Ни руки, а крылья, ни сон, а движение, и словом не бьющие на поражение. Мне нравятся люди, которые верят, что дабы пожать, нужно прежде посеять, что могут с тобой говорить не по чину. Не верят пустому, а ищут причины. Мне нравятся люди, с которыми можно в своих откровениях не быть осторожной, которые дарят бездверие надежду, которые могут, не будут судить о тебе по одежде, не смогут продаться копейкой со сдачей, не будут о горе и счастье судачат, не мнят себя Богом, не просятся судьи. Мне нравятся люди, которые ценят и искренне плачут, которые ищут жар птицу удачу, которые лечат улыбкой усталость. Мне нравятся люди, которых так мало. Уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но только все не прок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Воронье. Где-то Бог послал кусочек сыру. На ель ворона взгромоздясь, позавтракать было совсем уж собралась. Да, призадумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса близёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр. Лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороной глаз не сводит. И говорит, так сладко, чуть дыша, голубушка, как хороша. Ну что за шейка, что за глазки? Рассказывать, так право сказки. Какие перышки, какой носок. И верно, ангельский быть должен голосок. Спой, Светик, не стыдись. Что, ежели сестрица при красоте такой и петь ты мастерица? Ведь ты б у нас была царь-птица. Вещунина с похвал скружилась голова. От радости в забу дыхание сперла. И на приветливые лисицыны слова ворона каркнула во все воронье горло. Сыр выпал. С ним была плутовка такова. Шар луны под звездным абажуром озарял уснувший городок. Шли, смеясь по набережной хмурой, парень со спортивной фигурой и девчонка хрупкий стебелек. Видно, распалясь от разговора, парень, между прочим, рассказал, как однажды в бурю ради спора он морской залив переплывал, как боролся с дьявольским течением, как швыряла молнии гроза. И она смотрела с восхищением, смелые и горячие глаза. А потом, вздохнув, сказала тихо, я бы там от страха умерла. Знаешь, я ужасная трусиха, ни за что в грозу не поплыла. Парень улыбнулся снисходительно, притянул девчонку не спеша и сказал, ты просто восхитительна, ах ты, воробьиная душа. Подбородок пальцем ей приподнял и поцеловал. Качался мост, ветер пел, и для нее сегодня мир был полон музыки и звезд. Так ночи по набережной хмурой шли, смеясь, сквозь спящий городок. Парень со спортивной фигурой и девчонка хрупкий стебелек. А когда прошли полоску света, в тень акации дремлющих вошли,
Два плечистых темных силуэта выросли, как из-под земли. Первый буркнул: «Стоп, цыпленки! Путь закрыт, и никаких гвоздей. Кольца, серьги, часики, деньжонки, все, что есть, на бочку и живей». А второй, пуская дым в усы, наблюдал, как от волнения бурый парень со спортивной фигурой молча стал оттягивать часы. И, довольный, видимо, успехом, рыжеусый хмыкнул: «Эй, коза, что надулась?» И берет со смехом натянул девчонке на глаза. Дальше было все, как взрыв гранаты. Девушка беретик сорвала и словами: «Мразь, фашист проклятый, как огнем детину обожгла! Комсомол пугаешь, врешь, подонок! Ты же враг, ты жизнь людскую пьешь!» Голос рвется ярости на звонок. «Нож в кармане? Мне плевать на нож! За убийство стенка ожидает, ну а коль от раны упаду, то запомни, выживу, узнаю, где б ты ни был, все равно найду». И глаза в глаза взглянула твердо. Тот смешался: «Ладно, тише, гром!» А второй промямлил: «Ну и к черту!» И фигуры скрылись за углом. Лунный диск на Млечную дорогу, выбравшись, шагал наискосок и смотрел задумчиво и строго сверху вниз на спящий городок, где в ночи по набережной хмурой шли, чуть слышно гравием шурша, парень со спортивной фигурой и девчонка, слабая натура, трус и воробьиная душа. Кто по земле ползет, шипя на всех змеёю, тот видит сор один. И только для орла, парящего легко и вольно над землею, вся даль безбрежная светла.